Всем привет! Сегодня будет небольшая распаковка на канале. Пришло две посылки небольших с AliExpress. И давайте с вами мы их распакуем и посмотрим, чем же в этот раз нас порадовали наши братья. Так, вижу. Эта посылочка шла без трек-номера. Заказывал я USB кабели для айфонов. Айфона 5, 5s. Не знаю, посмотрю описание более подробно. Возможно 5C, потому как я не силен в айфонах. Вот, друзья, кто знает, тот поймет. Кабеля неплохого качества. Посоветовал мне товарищ, у которого свой канал. Канал называется «Сами с усами». Ссылочка будет также на канал и на сами кабеля под видео. Все, смотреть тут больше нечего. Кабеля себе как кабеля. И вторая посылка. Давайте мы ее распакуем. Шла она уже с трек-номером. Но я уже знаю, что в ней. Ссылку тоже приложу в описании под видео. Посылка шла недолго. Так, что мы заказывали? Мы заказывали здесь чехол-книжку для аппарата Meizu M1 Note. Вот такая вот она. Значит, вы тут видите лоток, куда класть сам телефон. Он не жесткий, он такой прорезиненный, гнется. И давайте сразу же мы проверим, как это будет выглядеть, как будет данный аппарат в нем смотреться. Так. Ну вот, аппарат полностью нормально таки в него влез. Это прекрасно, даже с функцией разблокировки экрана, пробуждения экрана. Ну, прекрасно. Это смартфон молодого человека, так как он занимается активно спортом. Частенько забывает его выложить из кармана. И первый аппарат, который у него был, благополучно падал 2 раза, разбивался экран, после чего родители ему купили аппарат более подороже. И в этот раз я ему посоветовал приобрести вот такой вот чехол-книжку, который будет закрывать все-таки экран. Тут вставлена, не знаю, или пластиковая, или железная пластина, которая все-таки закроет экран, и будет больше вероятности то, что аппарат не разобьется. Вот и все, друзья, на этом сегодня все. Вот такая вот коротенькая распаковка. Вот, если хотите посмотреть, такая вот упаковочка данного кейсика. Все описания будут, ссылки в описании снизу. Заходите, заказывайте. Всем удачи и пока.